чем отличаются яйца белые от серых. Яйца чем серые? Серые да. или какие? Ну, вот такие яйца, чем отличаются от белых. Это чисто порода птицы. Да? Нет, да? Просто разные, разные породы вкус. птицы. А на вкус? Все зависит от кормления птицы. Ну, то есть, ну, все ж ну, рецепт, рецепт комбикорма. От зерна, да? Ну, птицу, птицу не кормят птицу в зерном. Птицу кормят комбикормом. Ага. Ну, будем говорить так, у наших бабушек в селе курица, которая бегала по земле, ага. она как бы клевала все, что ей попадалось под, под клюв. И это был сбалансированный комбикорм. Ага. Она сама определяла, что это ну, питаться, чем. Ага. А птица, которая сидит в клетке, ну, как бы, технолог должен определиться, что и надо. А это, это типа яйца свободного вывода, Они да. дороже, чем... Э -э... Ну да. В, э, в Европе это называется Golden Chicken. Yeah. В Америке это называется Golden Chicken. Да, или там Free, free Pass, или как Да, это. Да, да, да. Они, они лежат на отдельных витринах. Да, Модные да, просто да. не могут. Но! Есть одно но. Да. У нас могут написать что угодно, а яйцо положат какое, какое захотят. Да. Там же это жестко отличается. И Очень. что, реально на вкус они отличаются, яйца свободного выгула от клетки? Если честно, там просто есть такой сладковатый ага. А мне интересно, кстати, вот я тоже хотел эту тему поднять. Вот если у курицы есть яйцо свободного выгула, а если у коровы молоко? Молоко отличается, которое на комбинате и свободного выгула, да? Да. А ну напишите, ну и мы домашнее молоко не пьем, потому что сильно Я, жирное. Да, оно жирнее, во-первых, другой вкус, как бы, ну, скажем, у людей с проблемами с поджелудочной железой Нельзя. вызывает жесткое расстройство. Очень жесткое. Так что приходите до Дидияши за яйцами. Это оптовый рынок. Вот такая вот вывеска. Ваши яйца здесь. Находятся прямо напротив, он юзко. Все. Он ждет вас.